Сначала, как вас зовут? Лиза. Кристина. Камила. Настя. Христина. Марина. Группу BTS знаете, судя по вашим глазам. Вы новые песни слышали? Да. Да, конечно. Просто Шикарно, это вообще взрыв мозга. Ритмичная, да. Где мой будущий зять? Ви. Альбом Seven есть. Мне больше нравится Юнги, скорее всего. 키워다 BTS. BTS 진짜 완전 팬이 나왔어요. 아 진짜 감동 받았어요 지금. 백화. 여러분 안녕하세요. 안녕하세요. PD. 나이입니다. 네, 저희는 러시아 상트페테르부르크에서 특별히 BTS 버터가 나왔잖아요. 네 맞습니다. 버터 발매를 기념해서 러시아 K-팝 팬들이 생각하는 BTS 인터뷰를 통한 그들의 반응을 살피면서 약간 국뽕이 차오르는 그런 시간 기대해 봅니다. 저도 기대하고 있습니다. A few moments later. 여기 로프트 프로젝트라고 해서 명동처럼 작은 가게들이 이렇게 모여 있는 곳인데요. K-팝 관련 액세서리류나 한국 음식점도 있죠. 네. 스트리트푸드 느낌으로. 네네네네. 푸드코트에서 한국 식당도 있습니다. 그런 것들이 많아서 여기에서 한번 인터뷰를 해보려고 합니다. 와, 사람들 진짜 안 오네요. 제가 올라가 들렸는데 다 지나가요. 제가 매력이 없나 봐요. 아니 그런 소리 하지 마. 아니 진짜 기분이 나쁘네요. 왜 그런지 모르겠지만 다 지나가요. 오늘은 나이 아님 나 PD입니다. 기대도 될까요? 네, 많이 기대하셔도 됩니다. 파이팅. A few moments later. Ну BTS все равно знаете? Да. А новые песни слышали? Нет? Окей, тогда мы подготовились. Что думаете? Да, музыка очень танцевальная, мне нравится, как бы такая, знаешь, ритмичная, да, Да, ритмичная. мы видели, музыка. вы немножечко пританцовывали. Да, свежо будет. Ну, такая энергичная, скажем. Танцевать охота. Ну, неплохо, да? Да. Что думаете? Да, как вам вообще? Не, ну, на самом деле, корейский язык сам по себе, на самом деле, красивый. Я хотела когда-то его учить, но... Только песня на английском была. Ой. Ну, я про корейский язык в общем. Я английский особо не знаю. Вот как вам удобнее, например, слушать? На английском, на корейском больше нравилось? И так, и так. На самом деле, у них красивые песни. Сначала, как вас зовут? Лиза. Кристина. Но, судя по вашему брелку, я уже поняла, что вы знаете BTS. А 핸드폰도 보여주세요. BTS, можно телефон тоже здесь? А как давно знаете? Года 3, наверное, уже. А как узнали? Ну, я ехала с подругой на представление, и в это время она увлекалась как бы ими, узнала про них и пыталась меня как бы туда затянуть. Я все отказывалась, но она зажала меня в это время в угол где-то в транспорте и включила клип. И такая, слушай, и всю дорогу, наверное, часа 2 она мне показывала клип, рассказывала, кто есть кто, а после уже мучила с именами там, кто как выглядит. Прикольно. А у вас какая история была? Это, наверное, ваша подруга вас? Да, она меня стянула? подсадила. А кто у вас любимый участник? Ну, сначала был Юнги, ну и сейчас он. Но сейчас я больше по всем. Как бы мне все нравятся. Так, понятно, а у вас? Тэхён. Вы слышали новую песню, наверное, уже? Да, конечно. Как вам новая песня? Просто шикарно, это вообще Взрыв мозга. Я полюбила масло. В каком виде вам больше нравится? Когда они на корейском, когда они на английском или без Мне разницы? нравятся оба варианта, но на английском это как-то новый уровень, новая ступень, и мне очень даже нравится. Мне нравится и то, потому что, ну, они умеют делать музыку, ну, как бы песни у них хорошие. Мне нравится и корейский, и как бы английские версии. Вот. Может, тогда что-нибудь на корейском скажете? Ой. Можете вот просто поздороваться? Нет, не могу сейчас. Она не готова. Я не готова. У меня сейчас экзамен, я немножко пропускаю. А если вот не BTS, может, еще какие-нибудь группы вам нравятся? Stray Kids, Pink, Они все знают. 아, 그거? 저? 핑? Blackpink. 블랙핑크? 아, 블랙핑크. Ну, I like that.
Окей, тогда последний вопрос. Как вы вот оцениваете вообще распространение корейской культуры вот в России сейчас? Положительно. Это то же самое, как, например, кто-то слушает рок, там кто-то слушает каких-то, ну, не знаю, других исполнителей. Сейчас очень много армии в России становится. Да, спасибо вам огромное. Не за что. Да, вот так можете в Ютубе найти. Спасибо. Спасибо вам огромное. До свидания. BTS Фендреса! Ну, можете так и сказать, главное, честно. Здравствуйте, как вас зовут? Кристина. Вы знаете, кто такие BTS? Да. А как узнали? Через соцсети, Твиттер. А как давно? С 2018 года. Я на ютубе наткнулась на клип год назад. А что за клип был? Год назад? Black Swan. И после этого все-таки... Конечно, зацепили. А кто у вас любимый участник? Чон Хосок. Ну, я люблю всех. Чимин. Ну, мой биас Чимин. Ну, конечно же, я люблю всех. Да, Слышали новую песню, наверное? Конечно. Конечно. Как вам, да? все очень круто. Стримим, как обычно. Стримите, то есть, а как вам вот вообще их маленькая перемена по поводу того, что они теперь на английском поют? Ну, всегда нужно к переменам стремиться. Мне кажется, это очень крутой момент, потому что они выпускают обычно английскую песню, а потом выпускают корейский альбом. И это как бы продвижение, и это очень круто. Ну, почему бы нет? Я согласна полностью. Какие-нибудь еще группы вам нравятся корейские? 80s. 베이식스. Dexix, Банго, 80s. 80s. 80s, да. Больше нет. Команис. Да, он ничего не знает. Не обращайте внимания. Хорошо, эти самые. ATEEZ, Stray Kids, BTS, это мои любимые. Ну, вообще много корейской музыки. Да, И, может быть, вы изучаете корейский язык? я изучаю. А может, тогда можно вас попросить что-нибудь сказать на корейском? 저는 크리스티나예요. 저는 백학생이에요. 저는 арми예요. Паксу. 고마워요. 감사합니다. Спасибо вам большое. О, 잘 됐어. Здравствуйте. Как вас зовут? Камила, Настя. Очень приятно. Сколько вам лет, если не секрет? 19. 21. Прекрасно. Группу BTS знаете, судя по вашим глазам. Вы только что вышли из кей-поп кафе, все верно? Да. Вообще знакомы, да, с кей-поп? Да. BTS уже знаете, а другие какие-нибудь группы? Типа Stray Kids. 진. 무슨 소리 BTS 아닌가? BTS 아니에요? Он ничего не знает, да. То есть это ваша любимая группа, да? BTS, Stray Kids, ATEEZ, Monster X, ATEEZ, Stray Kids, Окей. А в BTS кто биас? Намджун. Я слаба перед лидерами, рэперами. А у вас почему Намджун? Это пошло с самого начала, я его первым запомнила. Но потом, когда я стала их больше узнавать, все равно все подтвердилось больше как-то по личности. Нравилось. А новые песни слышали, которые неделю назад? Да, это было круто. Несмотря на дожди в Питере, я почувствовала лето. А как вам их такая маленькая перемена, то, что теперь вот песни выходят в основном на английском языке, а не на корейском? Ну, мне кажется, это вполне нормально для звезд, которые развиваются вот так быстро, и то, что о них уже говорят и за пределами Кореи, поэтому они уже выпускают контент больше рассчитанный на всех, а не только на корейскую, там, японскую аудиторию. Это я поддерживаю. Я не против, но я бы хотела, чтобы в альбомах было больше на корейском песен. Да, вы даже смотрите. В кей-поп кафе ходите. А что, кстати, пили, кушали? Я альбом ищу. А что за альбом ищете? ATEEZ ищу. Или, да, мне кажется, в России сложно найти. Вообще, да, с ними проблема немножко. Вот, кстати, да, вот это вот будет очень хороший вопрос. Как вообще в России фанатам? Они в основном как-то пропускают Россию, когда вот мировой тур или что-то того. Тура могу рассказать, мне пришлось на BTS ездить во Францию, чтобы попасть. Вы были на концерте BTS? Да, я была у сцены. Обалдеть! Как концерт был вообще? У меня, наверное, эффект от концерта не проходил неделю. Я просто неделю постоянно тряслась. Получилось то, что я была на танцполе, и чтобы быть поближе к сцене, надо было приехать раньше в очередь, встать на концерт. Насколько раньше мне вот эти? Я стояла в очереди 10 часов. 10 часов? Ну попали все-таки на танцпол. Да, конечно. И было практически у сцены. Это был тур перед их последним туром.
где они еще не на стадионах. А в каком это году был? 18-й. 18-й год. Да. И у Чулука как раз тогда с ногой были проблемы, и он сидел на стуле в основном. И он сидел прямо с нашего края, поэтому мы там постоянно как-то взаимодействовали. Это было очень круто. И энергетика, она просто взрывная, тебя переполняет. Там, получается, где-то 3 часа концерт шел. И ты прыгаешь, орешь, и ты вообще не устаешь. Потому что они передают свою энергию и тебе. Весь зал тоже кричит, поет. И это было просто нереально. Особенно ездила тогда еще мама. Мама была около стадиона в момент концерта. И она сказала то, что там было слышно, как мы топали. Вот это шоу, конечно. Как вообще оцениваете распространение корейской культуры вот в России? Это здорово, правда. Я, получается, стала увлекаться этим еще до того, как это стало у нас больше распространяться в стране. 진짜 팬이네. Да. Сейчас Настоящий больше мест, где ты можешь попробовать кухню корейскую, в принципе, встретить людей, которые увлекаются тем же, чем и ты, послушать, просто посидеть музыку, которую ты хочешь в общественном месте. Это очень теплое чувство вызывает. Да. А может быть, вы тогда учите тоже корейский язык? Cover dance? Мы танцуем, да. Я так и думала. Нельзя вас попросить? Эксклюзивно для Пекенара. 여기 컵도 있어요. BTS 컵 나왔어요. 우리 자리 바로 앞에 있는. 여기 우리 지민 씨, 네. 제이홉, 정국. 야! 뭐야 공부하려고. 나 알아. 가끔 헷갈릴 뿐이야. 여기 가운데 누가 있어요? 가운데 지금 누가 제이홉. 제이홉 왼쪽에 왼쪽에 누구야? 저거 슈퍼주니어 걔 온유 아니야? 무슨 소리야? 진이다 진. 오. 또 왼쪽에 누구죠? 어렵네요. B. 오. B 그리고 제이홉 오른쪽에 슈가, 또 오른쪽에. 지민. 그 다음에는 RM이겠지. 저 다 알아요. 가끔 헷갈릴 때가 있지. 햇빛이. 아, 네, 알았어요. 다 햇빛 때문에요, 네. Супер. Вот это сейчас. Где мой будущий зять? Ви. Подбивайте моего жениха! 마이크. Это мой зять. Да. Ким Наджум. Вот кричалку сейчас ребенок надо. 애기가 다 У 알고 нас 있어요. есть бомбочка, армия бомбочка, конечно. 그거 Да. 있어요. Альбом Seven есть. Она выступала под Dynamite, она танцевала. 안녕하세요. Я плохо знаю корейский. 자기소개. 안녕하세요, Саш입니다. Саша, очень приятно. А сколько тебе лет, Саша? 12. Ну, мы от твоей мамы уже все узнали. Узнали, что ты знаешь BTS, что у вас дома есть альбом, и что у вас и стик есть, и что будущий зять у вас Ви. Ну, кто у тебя Биас? Биас все-таки Ви? Да. Мама была права, мама все знает. Я тоже. У тебя тоже Ви? Сейчас 슈가. Да. Сейчас Шуга, все, он поменял уже. Окей. А как давно знаешь BTS? Больше чуть-чуть года. А как нашла, как узнала? Мне подруга показала, и мне Шуга понравился. Сказала, что он самый нормальный первый Так. раз. Потом в ТикТоке увидела и стала смотреть. Ну и так подсела. А последнюю песню слышала? Новая, которая вышла неделю назад. Прикольная. Конкретно скажите. Не знаю, мне кажется, она очень сильно похожа на предыдущую Dynamite. Это то же самое, что сказал наш камерамен, когда я в первый раз услышал. Нам еще сказали, что ты учишь корейский язык. Вот, но я так реально плохо. Какие-нибудь еще группы знаешь, кроме BTS? Blackpink, ITZY, Stray Kids, EXO. А еще мы узнали от твоих родителей, что ты каверденсом занимаешься. Да? А где выступала? Ну, мы не выступали, мы просто видео снимаем. Я учу хореографию в студии. А сейчас можешь маленький кусочек, может быть, нам показать? Dynamite. Припев тогда. Вообще просто. Нет. Почему? Давайте, можно включить, конечно. Это мы выложим видео на YouTube, я вам могу дать ссылку, и вы сможете посмотреть на себя, конечно. Само собой. Сейчас мы узнали секрет, то, что началось все у нас не с дочки, а началось все с мамы. Как вы познакомились с корейской культурой? Случайно в интернете нашла ссылку «Листмейстер». Это была первая дорама. Это было, наверное, 3-4 года назад. Очень мне понравилось. Потом пошла «Мисс Хамурапи». Потом начались «Наследники». Мне настолько понравилось, что я сказала: Саша, есть такой классный фильм. Ну, не фильм, сериал. Да, я говорю, давай посмотри. И мы стали смотреть. Сейчас, вчера я закончила класс, как это? Итавон класс. Да, вчера класс. А как все потом перешло на музычку? Саша стала слушать BTS, как-то все так совпало. И я говорю, слушай, ну, мне это
интересна эта культура. Я говорю, хочешь ближе познакомиться, хочешь танцевать? И я нашла и курсы корейского, нашла курсы кей-поп танца, и все, и она как бы... Замечательная мама. Просто первый раз вижу маму, которая прямо так поддерживает и подталкивает ребенка вот к тому, что ему нравится. А теперь прямо стремитесь поехать хотя бы посмотреть, как Ой, там да, всё да, я уже сказала своему молодому человеку, что, может, мы даже расстанемся. Из-за Кореи? Я говорю, я поеду без тебя. О май гад! Это уже история для дорамы, по-моему, начинается. Все, спасибо вам большое. Спасибо, спасибо. 아, 나자 완전 이거 리포터야. Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут? Меня зовут Полина. Сколько вам лет? Если 14. 14? Прекрасно. Судя по тому, как вы стояли на стадионе, вы знаете, кто такие пидет? Конечно. А как давно узнали? Первый раз я послушала их песню где-то в 14-м вроде году. Вот, но потом был какой-то перерыв, потому что как бы еще был какой-то второй класс, третий. Вот, и прям нормально слушать я начала году в 16-м вроде. А как вы вообще узнали? Но я слышала, что многие как бы хейтят, я решила посмотреть, ну типа, а что там такого? Я зашла, и как бы и началось. Я посмотрела один клип, второй, и понеслось, и не остановиться. И до сих пор так? Да. А кто у вас пиас? Мне нравятся вообще все, вот. Всегда же есть один, который чуть-чуть больше. Ну, мне больше нравится Юнги, скорее всего. Мы с ним чем-то похожи, мы с ним спим постоянно. Шугар. А новые песни слышали? Да. Мне чем-то напоминает Динамит, но она мне очень зашла. Мне понравился больше, на самом деле, ремикс, чем официальная версия. Да, я тоже слушала ремикс. Но она очень классная, она очень заряжает энергией, и она более понятная, чем песня на корейском. Как вам вот эта тенденция перемен на английский язык? В принципе, это неплохо, потому что многие начали больше слушать, и они понимают хотя бы значение, хотя бы частично. Вот. Но корейские песни меня заставили начать учить корейский. Вот. Прекрасно. Можно вас попросим чуть-чуть, может быть, представиться на корейском языке? 안녕하세요, 저는 Полина입니다. 반갑습니다. 너무 잘하셨죠. А вы на курсы ходите? Да, я хожу на курсы уже с декабря. Какая вы молодец. Вот вы начали из-за любви к музыке, из-за любви к BTS? Вообще, как бы из-за любви к корейской культуре, потому что мне очень интересна эта культура, их традиции какие-то. Что нравится? Мне нравится, в принципе, вся Корея, потому что она очень красивая, эстетичная. Вот, ну, как бы у них красивые песни у многих групп, то есть, как бы, я слушаю еще Stray Kids, EXO, NCT, пыталась учить, но я их просто слушаю. Пытались учить песни или танец? Я пыталась учить группу. Как выглядит? Есть такое. Вот здесь молодой человек знает эту проблему, что сложно запомнить, как выглядит человек. Несколько женских групп слушаю, там Blackpink, Everglow. И у них очень атмосферные клипы, очень классные песни. Вот если по переводу смотреть, тоже очень круто. А как вам тогда вообще, в принципе, вот эта тенденция того, что распространяется корейская культура в России? Это очень классно, потому что Россия довольно такая страна, которая презирает разные какие-то отклонения. И как бы и в принципе то, что Корея сейчас распространяется в России, это очень классно, потому что, ну, как бы Россия меняется, жители меняются, и это очень классно, потому что, ну, как бы надо начинать дружить с странами, а не быть отдельным материком, отдельным государством. А вообще в будущем, может быть, хотите как-то связать свою Да, я бы карьеру, хотела, даже? не знаю, съездить в Корею как минимум просто посмотреть. Вот у меня там несколько знакомых есть, у меня есть друг, он как бы, он русский, но он уехал жить в Корею, его увезли родители. Вот, и он сейчас там живет, он говорит, очень классно, потому что очень как бы сделано для людей. Мне бы хотелось побывать там, посмотреть что-нибудь, даже не обязательно в Сеул, типа просто в Корею, куда угодно. Вот, мне было бы интересно там пожить, получше проникнуться этой культурой, и может быть даже там учиться, если дойдет до этого. Вот. Спасибо огромное. У нас, к сожалению, очень маленький подарочек. Но спасибо вам большое, что подождали. Спасибо вам огромное. Ой, вас... Впечатлите. 키오다 BTS. BTS, ой, больно. Спасибо вам огромное. Спасибо, что подождали. До свидания, хорошего дня. Конечно, мы слушаем BTS. Прекрасно. 민기, 박지민, 전나석. 이것도 아니 여기는 다 왜 비팬인데요? 왜? А я сначала просто интервью за ЧКП увидела, я про BTS не знаю. Будет в Болгарии, будет в Украине, будет. Так в России нет, в России не существует. Так что вы, мы же исключение, всегда должны быть. Нормально там выглядишь? Прекрасно выглядите. 나자가 이게 리포터의 능력이 있네. 감사합니다.
Seven. Еще какой-то альбом есть. У меня Blackpink, Stray Kids, первый альбом. Армия Бомбочка. А вы занимаетесь, скажите, пожалуйста, туризмом, который из Кореи в Санкт-Петербург, Да, именно. Корейцы, которые приезжают сюда, мы им показываем Просто мой Санкт-Петербург. молодой человек, он испанец из Барселоны, но он живет в Санкт-Петербурге. И он занимается туризмом, но видите, это фототуризм, это чуть-чуть другое. Да-да-да. А как вас зовут? Меня зовут Бежунсун. Бежунсун? Бежунсун. Просто мне интересно было, как имена корейские. Но это сейчас было русское произношение, если честно. Вот для Саши... Бежунсон. Бежунсон. Ну просто русским людям очень сложно это понимать, поэтому он Петя у нас в России. Почему не Павел? Потому что я люблю Петр Первый. Петр Первый. Но Павел был тоже царь. 아니 여러분 지금 저도 부러워요. 하고 싶어요? 아니 태윤이 나왔어요. 제가 좋아하는 멤버들이야. 아 너무 잘생긴 거 같아. 저 사람이 아닌 것 같아. 사람이 아닌 것 같아. 그 앨범 2,500 루블이고 그 너트 200 루블이에요. 이거는 어심 어루블. Папа сейчас спросил, я говорю, пап, там плакат был с девушками вот в них в магазине, я говорю, для тебя они красивые, но тебе понравились, да? Да, ничего. Красивые, вот девушки красивые. Я вас понимаю. Спасибо доброго, всего огромное.